Вот у нас на дне получается очень много глины. Мы с тобой ее вот так аккуратно берем и очень медленно ведем вверх. То есть мы с тобой берем одну точку и выводим ее на верхушку, да? Как создавать из глины произведение искусства, Марьям Султыгова показывает школьникам мастер-класс. Здесь на практике постигают основы этого увлекательного, но непростого ремесла. Да, сложно, но процесс интересный. Сложно лепить. С первого раза не получится. Вообще нужно стараться. Душевное творчество, гончарное ремесло своего рода терапия. Это занятие успокаивает и снимает стресс. Даже если запланированная фигурка получается не очень. Принять участие в мастер-классе может любой желающий. На первый взгляд может показаться, что это очень легкое занятие, но на самом деле все не так просто. Но главное здесь вовремя смачивать руки и равномерно собирать вот эту фигурку. У меня получается ваза. В целом на создание фигуры уходит как минимум 15 минут. Попробовать себя в роли мастера по гончарному ремеслу интересно каждому. Всю информацию схватывают на лету. Не удержалась от процесса и наша коллега Элиза Барахоева. Когда я со стороны наблюдала, мне казалось, что очень легко, даже так воздушно все происходит, а на самом деле здесь надо приложить усилия и при этом немалые. По-моему, у меня даже горлышко получается. Первый блин всегда комом, но со второй попытки фигура все же получилась. В основном на мастер-класс по гончарному ремеслу пришли учащиеся первой карабулакской школы. Нам в школе предложили прийти, сделать пушкинскую карту и прийти на мастер-класс по гончарному делу. Мне, в принципе, все понравилось. Это хорошее мероприятие, оно помогает юным людям развиваться в нашей республике, там новые увлечения дает нам. Это хорошее увлечение, на которое потратить можно много времени, оно полезное. И мне все, в принципе, понравилось. Я сделал свою чашку-то. Такие мероприятия проводятся не первый раз. Марьям Султыгова пытается таким образом возродить древнее ремесло, которое со временем почти угасло. Все эти уникальные работы созданы ее руками. Девушка профессиональный мастер по художественной керамике, окончила Ставропольское художественное училище. Так как у нас в республике гончарное ремесло совершенно не развито, то есть у нас очень много мастерских найдено древних в горах, как бы продолжение этого дела не наблюдается. Поэтому, в принципе, изначально, когда я поступала на этот факультет, я поступала с мыслью о том, что вот нужно внести свой вклад как бы в возрождение такого прекрасного ремесла в республике. Вот. И сейчас мы как бы приобщаем студентов, школьников к этому ремеслу. Почему-то очень несерьезное отношение как бы к керамике, глине, к гончарному делу. Поэтому пытаемся показать, что можно развивать себя в этом ключе. Мастер-классы в Музее изобразительных искусств Ингушетии запланированы самые разные. Сотрудники учитывали востребованность и актуальность мероприятия. Это поможет молодым людям найти новые интересы, а иногда даже профессию. Для обладателей пушкинских карт вход бесплатный. мероприятие утейпар уахы пушкинский карта еш тахн дақлат стходолче оз карблакеры номер цаилч школерде шуху бяхкап ц пушкинский карта подключиться да ухтар билет эц вашт адянт агар тахн цар ерхалхырды تقطع تشر إيش جبول بحن ألشة تكارت تحوج ديجدول أخشة منستيرستو كولتورة روسية قبعتم أخشة صار كارت تعدو جدر ديتش دان حدودن بيرجة تغاش شو قاشل سئيت شلوش ده إس كارت تسوت إس أخش حد دوخ تحق تأخشة شين إيش بستي أترشك موزيشك يبليت إيش واش تعدوال صار قيقي حماش تداخو دوخ شلوش ده تس أخش تحق ير ديك حمده حن ألشة إشت شاش بواتش بول شاش إيلي جواتش جول شاش دقيق جواتش جول мероприятиеш Пушкинский карта Бахкишицар. Ребята также смогли научиться резьбе по глине. Все фигурки, которые удалось смастерить, они забрали с собой в качестве подарка от Марьям Султыговой. Зелимхан Калоев, Мухаммад Белакиев, Новости 24.